купишь, и это известно всем. Но мы знаем, как его сберечь. Мы с удовольствием поделимся этими знаниями с вами. Що називають болезні дачника? Ну хто ж не знає, цих симптомів? простояв целый день согнувшись над грядками или нагнулся за ящиком з рассадой, і все не розогнуться, не пошевелиться от нечеловеческой болі в поясниці. Ми звикли думати, що радикуліт – це проблема літніх людей. Але наші героїні тільки 29 років. А вона вже пережила декілька нападів гострого болю в попереку і тільки після цього зважилася на обстеження. У свої 29 років. Яна добре знає, що таке нестерпний біль у спині. Прошу вісною. Зайнялась генеральна уборка. Дома никого не было, самостоятельно пересадила цветы, сложила ковры. На следующий день все закончилось тем, что боль в спине самостоятельно встать с кровати очень тяжело. Врач прописала препараты, комплекс препаратов, в том числе витамин Б. Паралельно, я ще кілька мазів перепробувала. Біль відступив, але за півроку яна нахилилася розкласти диван і знову простріл. Щоб встановити причину болю, дівчину відправили на магнітно-резонансну томографію попереку. Яна, пожалуйста, не двигайтесь, лежите спокійно. Це Янин хребет. Діагноз лікаря попереково крижовий радикуліт. Хотілося б узнати, які методи необхідно прийняти, щоб вилічити радикуліт та забути болі спині. Сьогодні в і Яну з питань радикуліта буде консультувати досвідчений лікар-невролог Віра Долгова. Зустрічайте. Доброго дня. господин Гера, Сразу перейдемо до справи. У нас є магнітний резонанс, який зробили Яні, і зараз ми покажем вам знімки, а ви нам їх прокоментуєте. Добре? Пожалуйста, вам вказивка. Чем мы тут бачим? Значит, на этих снимках, вот это межпозвонковые здоровые диски, этот, эти два нездоровые диски, где видно пульпозное ядро, которое сдавливает спинномозговой канал. Есть еще какая-то диагностика, крем компьютерной томографии, яка бы помогла поставить диагноз? Конечно, она могла бы сделать даже просто рентгенографию, не томографию. Специалист может определить по внешнему виду, по клиническим, Своим... Вы нам сейчас продемонстрируете этот ну, да, да. Просим. Я напрошу вас. Мы освобождаем поясничный отдел, и э, я зеленочкой нанесу точки по остистым отросткам. То есть это самые болезненные точки, которые возникают в момент на то, Если нанести, да, да, да. то тогда можно такие такая проблема, как радикулит. Где-то может быть больше болеть, где-то меньше Отже, якщо натискати на ці точки і при цьому буде відчувати пацієнт біль, це буде ознака радикуліта. Так, так. А ми зараз от натискали на ці точки, mm -hmm. а Яна нам нічого не говорила. Тобі не було болі, чи Яна? трошки, трошки такі відчуття. Я пропоную вам перейти до Валерії і mm -hmm. там зрозуміти, чому такі болі виникають, що такі радикуліти, як його лікувати. Добре, прошу вас, Яна, переходимо mm -hmm. на основний майданчик. Прискажуватися, віра. И вот на таком прекрасном макете расскажите нам, что же все-таки такое радикулит и откуда берутся такие нестерпимые боли? Этот межпозвонковый диск он имеет, ну, размером с шайбу и плотность такая же, как и шайба. Внутри него находится пульпозное ядро. Давайте Здесь полагаем. я могу показать уже вот ту проблему грыжи, которую мы видели на МРТ. Вот это пульпозное ядро размером с горошинку внутри в нормальных состоя в нормальном состоянии. Нет. При радикулите, значит, тут тоже можно из школьного курса вспомнить о шлаках и солях, которые накапливаются у нас в организме из-за неправильного образа жизни, из-за экологии, воздуха, воды. И, значит, этот диск в организме, он изнашивается межпозвонково и стончается. Вы все знаете, что пожилые люди даже ростом намного меньше, потому что проседает позвоноч... позвонок. Этот диск лопается, образуются трещинки. И Через эти трещинки вот это пульпозное ядро выдавливается. Само тому такие -то гострый біль при приступах радикулита выникает, потому еще сдавливается нервовое да. Острая боль возникает именно тогда, когда резко выдавливается вот это пульпозное ядро. А чему его так ваш ликовать? Для этого нужно лечить его нужно комплексно, не только лечебными препаратами, это обязательно утренняя лечебная гимнастика, обязательно подключать плавание, Обязательно питание, которое опять-таки выводит эти шлаки из соли. Вера, а подострый период, когда наступает? Подострый период, как правило, наступает через 2-3 недели. Включается очень много методов лечения. Опять-таки, вам специалист может порекомендовать. Либо это будет электропроцедуры с электрофорезами, с... то есть все, упраж... все процедуры, весь комплекс должен быть направлен на тренировку вашего мышечного. корсета. тобто ті мишці, які підтримують ваш позвоночний. Якщо пройти вот лікування в подустрий період, то опять через ніяк наступить період. Отже, є різні методики лікування. А ми знаємо ще одну. І ми вам зараз її продемонструємо. Увага на екран болить спина. Спробуйте лазеропунктуру за допомогою от такого пристрою на біологічні активні точки. Діють слабопотужним лазерним випромінюванням. На відміну від класичної голкотерапії, метод абсолютно безболісний. І немає ризику занести інфекцію. Провідмо вот таку процедуру. Ми в течение 10 минут добиваємося розслаблення, локального розслаблення мишці з зменшення атьохиа і воспалення. При попереково-крижовому радикуліті лазером діють на зону попереку. Лікування треба починати одразу ж, ще у гострій фазі хвороби. Позитивний ефект настає через 3-4 години після процедури. Курс лікування 10 днів. Цей метод допомагає навіть при міжхребцевих рижах. Мы, уменьшая воспалительный процесс в области грыжи, добиваемся как бы уменьшения самой грыжи. И это мы часто видим после МРТ-снимков, когда мы сделали снимки до лечения и после вот вы принесли с собой такой замечательный корсет он для чего нужен он одевается во время острой боли пациент его одевает ну и потом в процессе жизни он должен всегда присутствовать когда возникла острая боль его нужно одевать но опять-таки носить его нужно не менее двух часов в день если вам предстоит поездка в транспорте обязательно его одевать долгая сидячая работа либо вы поработали на огороде обязательно нужно его прийти и одеть для расслабления Мышц. Носить его все время нельзя, потому что мышцы должны работать сами. Должны мы мобилизовать... для наших огородников, то есть во время работы его не одеваем, Нет, одеваем, одеваем после. Одеваем после. Ну и радикулит да. достаточно распространенная проблема. Я думаю, в зале у нас есть много вопросов. Давайте спросим, есть ли вопросы в зале. Я слышал, что для лечения радикулита используют банки. Вы их используете в своей практике? И насколько это эффективно? Мы в своей практике не используем, но их можно применить, опять-таки, как быстрая первая помощь. А все-таки какой мазью можно растираться и когда? Мазью можно сразу растереться, когда возникла острая боль. Но эта мазь должна в себе будет содержать какой-либо обезболивающий компонент. То есть в острый период обезболивающие мази, а потом уже в подострый период можно согревающие. А та, То есть согревающие обладает. мази ни в коем случае нельзя в острый период. Да. У кого-то еще возникли вопросы? Да. Давайте, девушка, сам смелая. Что лучше при радикулите? Мануальная терапия а все-таки массаж. А... При радикулите все средства хороши. И мануальная терапия, если это будет очень хороший специалист, и тот же самый массаж необходим, если это будет хороший специалист. Надо сказать еще в острой форме ни в коем случае не можно выкуривать. кое вы мануальную да. терапию, не массаж. Да, да, вы правы. Вера, мы благодарим вас за такие советы. Теперь мы знаем намного больше о нашей спине. Профессионально, так что ходить на курс массажа. Профессионально никогда ну, не пробовали? Нет, только от домашних условий. Давайте тогда вместе посмотрим, как делается массаж при радикулите. Массаж – частина комплексного лікування радикулиту. При попереково-крыжовом радикулите начинают с точек на попереку, в двух сантиметрах от хребта. С помощью деревянного массажера мы надавливаем на болевую точку до чувства легкого онемения. И делаем 5-6 круговых движений в одной точке. Потом немножечко отступаем и делаем то же самое. Точки массажуют с горы и донизу специальным лицем або великими пальцами. Увага! Массаж не делают в период загострения хвороби. При натискании на точки болю не должно быть. При радикулите боль может опускаться нижняя конечность. Так мы можем массировать по верхней поверхности под ягодицей точечки. За годинниковою стрелкой тиснемо на точки под коленом и на ахиллесовом сухожилии. Также пациент может выполнять массаж в домашних условиях с помощью деревянных массажеров. Этот массажер называется кочерга. З помощью катерки пацієнт сам може ділити масаж булавою і может делать кто-то із домашніх масаж булавою. Масажують кілька точок одночасно, а молоточком ще й роблять отакі от постукування. Щоб забути про болі у спині, протирадікулітний масаж рекомендують робити щодня. Головніше про профілактику радикуліта зараз. Я запрошую сюди жінку, яка поставила себе на ноги після важкої форми радикуліта. Зустрічайте валеолог Марина Арзуманова. Витаем вас, Марина, в нашей студии. Так что ж нужно и как себе треба вести, для того, чтобы я, не был? Где бы вы ни находились, в автобусе, в троллейбусе, стоите, сидите, можно делать гимнастику, то есть помогать своему Отже, организму. Вот же я А, робити, будь ласка. Ну, прежде а Яна всего, буде за вами. Яночка, вы э, Сидайте, значит, э, считаетесь офисным работником, да? да? Прежде всего, как вы сидите? Уверена, очень многие э, э, люди сидят вот таким образом. Вы сидите 100% на копчике, который разрушает... Постепенно. Как же требусудиты верно? Прежде всего обязательно осанку. Вы сели за стул, подняли плечика, свели назад, лопаточки отпустили и расслабили. Вот ваша правильная осанка. Для того чтобы был за, между стулом, спинки стула и ягодичками, чтобы вы правильно сидели, нужно провести вот так вот рукой. И, конечно же, вот в этой зоне лопаток облокотиться вот это состояние. Ноги желательно, чтобы одна нога чуть ниже была, и Другая так, то есть у вас весь таз сидит. Старайтесь всегда расслаблять мышцы. Сделать глубокий вдох, расслабиться и сдать команду мышцам своей пояснички. Добрый. Вот так мы сели, поначалу и да. пришел в час, устали. Для Все делается в медленном темпе, ни в коем случае никаких Сложно, перегибов. Да. Сделали глубокий вдох и медленно опускаемся, тянемся вот таким Чем образом и бред. выдох. И расслабляем мышцы спины. Вот это место должно... Вот вы сейчас уже несете э, растяжечку на позвоночник. Пожалуйста, сделали выдох и расслабили полностью. И голову груди. Достаточно такая сексуально. Вправо главное, чтобы поменьше было вот человеки. Вот таким в офисе образом. В неплохо, неплохо. Потом э, вы можете, э, сидя, Делать гимнастику, подтягивая ягодицы и ноги. Просто работать вот таким. Попробуйте, Попробуйте, Яночка. Вот зажали, отпустили. Зажали, работает поясничный. Зажали ягодицы, я говорю, не руки. И руки тоже. Сразу руки. Вот таким вот. Зажали ягодицы, yeah. отпустили. Ну, достаточно Работы, такие вправо, пожалуйста их можно делать. Вот вам кровообращение. Так, это такие более легкие вправы были. А если дома можно использовать, або десь то в других местах, в спортзале, какие вправы можно делать дальше? Вот на растяжку прежде всего. Давайте мы с вами... Ложитесь, пожалуйста легли. А, значит, что мы делаем? Вот таким вот образом ложимся. И слушайте меня внимательно. Пяточки тянем в сторону зрителей. И при этом тянем руки. То есть ноги тянутся от бедра, руки тянутся от плеча. Подтянулись. Не забываем делать вдох и выдох. Вдох. Так. Животик подтянули под себя. Выдох. Расслабились. Еще раз. Вдох. Яна, расслабились. Получается у вас, Яночка? Теперь э, сделаем так: правая рука, левая нога. Значит, потянули правую руку и левую ногу. Потянули, подержали и выпрямились. Сделали 2-3 раза, поменяли положение. Идет левая нога, правая рука. Потянулись. Потянулись и расслабились. Следующее упражнение. Вот мы сейчас с вами потягусеньки сделаем, как это делает кошечка. Ноги на 40 сантиметров расставили и э, растягивая и поднимаем вот эту часть позвоночника вверх, тянем. Можно еще э, покататься на своем позвоночнике. Вот таким образом мы охватываем и делаем вот так вот раскачивающее движение. Вот здесь вы вот также вот помогаете попробуй, так, да. своему О! позвоночнику животик подтяните О! в себя. Все. Вы побачили. Марина, правый действительно очень корисні и очень цікаві. А давайте перейдем все ж таки, покажите Яне, как треба поднимать эти клумки, если она будет ходить на базар або в супермаркет. Любую вещь, которую вы уронили, нужно обязательно вот с, таким, вот с такого положения. Вот так вот присели и подняли. Когда вы наклоняетесь, вы срываете свою спину, то есть вы делаете упор на спину. А вот такая, такие вот пытания. А вот если таки ящик требует поднять? Вот ни в винуть... коем случае. Ну, а что ну, вы треба. говорите? Ну, нужно. Вот треба и все. Вот, на метр извините, его треба передвинуть. Извините. Все. Извините. Все. Нет. От этого залежит судьба, жизнь, а здоровье. А Можно потянуть за собой. Это тоже вариант. Э -э -э Но ни в коем разе не подниматься, так? Нет. Я, катего... Я... Я просто настаиваю на том, чтобы этого катего... не делали. Марина, ми дуже вдячні вам за цей майстер-клас, який ви нам тільки що продемонстрували. Яна, ми зичимо вам здоров'я і бажаємо, щоб радикуліт ніколи не нагадував про себе. Всього Дякую. вам найкращого зичимо Всего всього добру, найкращого. І до наші спини кажуться нам такими надежними і На самом деле человеческий позвоночник довольно хрупкая конструкция. И теперь вы знаете, как уберечь его от лишних неприятностей. Кажуть, що абсолютно здоровий орган це орган, про існування якого ви повністю забуваєте. Ми зачемо вам здоров'я і бажаємо, щоб ви ніколи не згадували про існування у вас хребта.